Дизайнера интерьера, и мы переехали, мы женились, или вышли замуж, как правильно, мы женились с мужем, потом мы переехали в Саут-Кэролайна, это прямо совсем другой конец Америки, мы жили здесь, где я сейчас живу, мы переехали с Саут-Кэролайна, и мне просто там было очень одиноко, и делать нечего, и мне там никогда не понравилось, поэтому мы через 2 года